Наши ребята все на Востоке. Да конечно, я видела, как... А ну расскажите, вы мне что видели, вот прямо на камеру, расскажите. Вы провокатор, я не понимаю. А буду я вам провокатор, я понял. Да. Ну конечно. Каково. Я Кем вы... же может быть истинный идти ки да, Только провокатором. Только провокатором. Давайте поснимаем. Да, давайте поснимаем. Давай. Можешь прокомментировать? Здравствуй. Да. Без комментариев, да? да? Доброго, дня. Доброго дня. Я понял. Я, вот метро, вот метро. А вот же. Выносим металлисты. Металлисты. Оказывается, милиции здесь намного больше, чем обычных людей. Что не странно? Ух ты, шо, вот это были кадры. Так, ЦРМ страдает. А что, это тоже мешает проезду машин, да? Это тоже все мешает проезду машин, да? Ну да, конечно, они не мои, чего мне их забирать? Проезду машин мешает идут палатки. Елка тоже мешает проезду машин. Ёлка не а вот палатки-то какой-то Вот я не знаю. Мешает, наверное, проезду машин палатки, которые Это стоят на тротуаре. Палатки нервите, на то они пригодятся. О, хорошие слова открыли, отличные слова открыли. Доборолась Украина до самого краю! от твои щиты ее распинают. Вот посмотрите, слова вам какие хорошие открылись, а отличные слова. Вот ваши дети. Так а что, здесь палатки мешают, да, проезду тоже? Проезду мешают. Да при чем тут киевляне? При чем тут киевляне? Это психоз. Общий психоз пошел. Чего ты мне говоришь? Ты мне говоришь, что-то, куда мне я идти. 15 минут, да дайте люди сюда, вещи забрать. Да пусть забирают, что я мешаю кому-то вещи отойдите, забрать. Хлопцы, попросили 15 минут, чтобы люди забрали вещи. Отойдите, пожалуйста. Люди с этой палатки на востоке, балбес, эту палатку охраняют. Вот их не паспорта. Вот пускай, я не заберу свои вещи что и уйду. Что пошел вон. А, а что ты так хочешь? Пошел вон. Зачем ты документы забрал? Шановный, зачем документы? Непомнящий Микола, волонтер Микола, 14. А что? что значит 14? Я медик, я медик, а, вы медик, я да? Я Прошу отдать документы, хлопцы брать. Так, дайте, хлопцы на вы Востоке, убрать. вы что, больные на голову? А те, что, которые вы... тут сегодня, Все, которые тут, письмо, сегодня они на Востоке, еще раз ты повторяю. Я прошу Да, психоз, конкретно психоз. Вот, видишь, вот, посмотри. Какие хорошие слова открылись. Вот посмотри, пожалуйста. Вот. Доборолась Украина до самого краю. Гирше лиха, свои ждите, ее распинают. Вот, почитайте, какие слова. Сами открылись эти слова. Вот так вот. Вот, вот возьми за сними. Возьми за сними. Хорошие слова. Вот палатку открыли. Открыли палатку и посмотри, какие слова открылись. Вот посмотри. <решит> Вообще, тут на Майдане беспредел творится. Да ну как видите, это ж палатки, которые мешают. <служие> Эти тоже палатки мешают, <служие> да? проезду? <служие> Я понял. <служие> на матюкайте, будь ласка. Вы в центре Киева находитесь. Не порушите, Пауласко, законы. Правильно я кажу. це не порушення законне, ні? це порушення, ясна річ. А Зрадники хіба вони порушують? Що? Ну зрадники ви самі розумієте, Зрадники вони є,